Всем привет! Да, мы пришли в лес, 101 машина с музыкой. Там вон поют, устроили дискотеку. Прям. Ага. И мы не можем. Никак тишину не можем послушать. Ветер очень сильный, возле воды прям сдувает. Сейчас я вам расскажу, я сейчас встретила бузьякововку. Бузьякововка, улети на небо, принеси нам хлеба, черного и белого, только не горелого. Я люблю тебя. Да, она ползала прямо у меня по руке, у тебя, да? Красивая такая, да? Да, я сразу ее увидела и закричала: мама, бузьякововка. На зеленой травке, вон там, вон такая красивая. Мы ее отпустили уже. Да, мы ее отпустили. Я хотела показать вам, но не успели. Она потому что убежала. Я люблю бузьякововку. Сейчас я Ты еще хочешь найти? здесь. Я не знаю, что делать здесь. А, у меня же Дышать свежим воздухом. я знаю, что у меня есть. Кручусь. Чего у тебя там есть? У меня там моя любимая игрушечка. Так? Вон дискотека, прям не знаю, слышно, нет в телефоне. Ой, вот, я выбрала. Ой, теперь куда мне положить-то? Сейчас я покажу лапку. Вот, голова свежая у нас растет уже в лесу. Красиво. Правда? Издавать. Запах такой, да, не то что Ага. в городе. Ага, в городе не очень так-то весело и не очень так-то красиво. Машины, пыль. Ага, вот здесь хоть. В лесу, если бы ветра не было, было бы вообще замечательно. Можно было бы весь день тут, с утра до вечера. А вон самолет летит. Ой, да, едет и летит. Видите, она летает. Вью, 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 вью. Паровод мощный. Я люблю природу, мой любимый друг. Твой любимый друг. Листики. Вот старые листики ты показываешь. Ага, пальчики. Новых пока что еще мало, они еще совсем маленькие. О, какой ветер. Ой, ветер начинает. Да, он не заканчивался уже сколько. Ага. Вот теперь заканчиваем немножко. Мы сейчас. Я вам еще что-нибудь хотя бы покажу. Ну, здесь больше нет лесу. Вот здесь. Вот возле коровки. Который перезнал хлеба. Вот мама положила сюда печеньку. Выпку соленый такой. Она ее не захотела. Она Да, траву больше любит. Посмотри, может она там где-то рядом? давайте мы хорошо посмотрим. Нет? Обычно возле коровки только травку едят. Печеньки, может, съест этот муравей. Он сильный. Ой-ой-ой-ой, здесь кто-то летает. Не боюсь. Ладно, всем пока. Вы сегодня были на канале Полины. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока. У нас такие муравьишки миленькие. Мне они нравятся очень. Это у них муравьиный домик. Они туда прячутся, а дождь туда все равно покапает, да?